Гегемону с каждым днем все хуже, у гегемона деньги совсем закончились. Не погегемонишь с такой дыркой в финансах. 1,7 триллиона долларов. Такой дефицит бюджета у них накопился по состоянию на первый квартал. Причем, что особенно радует, половина этой суммы, около 500 миллиардов, приходится на одно лишь обслуживание их рекордного госдолга. Кажется, этому гегемону недолго осталось, и всем, кто еще не выскочил из доллара, стоит этим заняться как можно скорее. Завтра может быть поздно. Радуйтесь, я разорена.